Добрый вечер всем. Готовлю борщ. Сегодня суббота. С самого начала не показал, но поставил мясо говяжье. Здесь у меня поставил, сделал бульон. Зажарку делал. Борщ буду делать. Походу там. Я думал, это мясо, а это оказывается бейкон. По-немецки Нихтештейн. Я добавил больше кусочки. Пока мясо уже готово, закинул давно. Сделаю зажарку. Вот морковочку. Пока здесь парится. А здесь плавают вот эти. Я думал, это мясо. Это оказывается бейкон. Ничего страшного. Солить не надо, потому солено. Вот такая упаковка. Это. Я думал, это мясо. Думал, возьму мелко нарезанное, сделаю беляши. Но оказывается мелко нарезан бейкон. Ничего страшного. Сейчас добавлю сюда сладкий перец и помидоры. Я решил не резать помидоры, а добавил томатный сок. Вот такой томатный сок. Зелень здесь, все дела. Сейчас потушится. Картошка, наверное, уже готова. Почти. Закину капусту. Борщ готовлю так. Залью своим подливом.
зажаркой. И еще сюда добавлю банку из русского магазина готового борща. Там свекла, немножко капусты, это все добавляет вкус. И борщ будет готов. Вот такая банка, я уже показывал до этого. Он придает вкус. Потом только посолить, поперчить. И борщ готов. Здесь все приправы. Все есть. Потом сверху зелень. И борщ готов. Ну, вот такой у меня борщ получился наваристый. С бейконом. Кубики здесь такие. Добавлю черный перец сюда. Немножко. Пару листиков лаврушки. Картошка готова, сейчас закипит. Добавлю сюда еще зелень. Борщ готов. Все специи по вкусу. Здесь мясо, картошка, капуста. Короче, вот такой борщ. Зажарку я сделал лук, сладкий перец, морковка. Все готово. Ну вот все, борщ готов, закипел. Картошка готова, зелень добавил. Постоит. Завтра будет уже бомба. Как-то так. А сейчас борщ готов. Я буду делать картофелин. Вот в этом казане. Я буду делать по-другому, не так, как наши делали. Там все скидывают. Мясо, картошку, лук, морковку. Все вместе тушат. Но я буду делать по-другому. Я буду делать картофелин. Обжарю лук, морковку, как типа на плов. Делаю. Обжарю лук, морковку, закину мясо. Мясо он намиктуемый. Говядина со свининой. Обжарю лук, морковку, сладкий перец болгарский. Потом закину мясо, обжарю мясо.
Потом закину картошку и все это залью и буду тушить. Как-то так. Масло накалилось, я закинул лук. Лук уже почти позолотился. Закладываю морковочку. Маловато греет. На костре лучше делать. Я солю. Добавлю сюда болгарский перец. Он у меня нарезанный, замороженный. Мороженое, замороженное. Сок даст, начнет жариться, закинем мясо, нагреется масло. Весь этот подвиг взял аромат, лук, морковка, болгарский перец. Обжаривается. Так как болгарский перец был замороженный, да, жидкость, испарится жидкость, масло нагреется, буду закладывать мясо. Ну вот, свой завтра я добавил мясо. Сейчас оно жарится вместе с овощами. Если не соленый, пустым, ничем делаем. Китайская сковородка быстро нагревается, начинает пригорать, если не мешать ее.
Сок уже испаряется, мясо начинает поджариваться. Мясо чуть потушится. Пока испарится вода, порежу картошку. Потом добавлю также томатный сок. И будет супер картофель. Ну вот. Жидкость испарилась от мяса. Начинает обжариваться. И вот теперь я поперчу черный перец. Нарезаю картошку, пока мясо здесь готово. Посолю. Добавлю томатный сок. Такое блюдо еще никто не готовил. Это мои фантазии. Это 100%. Потому что картофелин так не готовят. Готовят по-другому. Я готовлю по-другому. Соль, перец, все нормально, по вкусу. Мне нравится. Так, добавлю еще специи, которые мне нравятся. Специи тут все вместе. Чайная ложечка, это специи для шашлыка. Я беру такой, там весь набор. Ну, чайная ложечка, может чуть побольше. Так, насыпал на глаз.
дает свой аромат, мне нравится. Там все есть. И шмели, сумели, розмарин и вот пепелис. Так как у меня мясо здесь вот говядина, долго варится, добавляю здесь кипяченую воду. Сейчас как нагреется, закипит, я убавлю. И как на плов делаем типа зирвак со всеми специями и все. Оно немножко сейчас закипит, поварится. Убавлю температуру, чтобы оно поварилось. А потом буду делать закладку картошки. Такие дела. Больше у меня уже готовы. Наваристый бомбовский получился. Учитесь, пацаны, как надо готовить. Кушать. Когда находишься без жены. Когда жена рядом, этого ничего не надо. А когда жена далеко, приходится фантазировать. Вот. Пока мясо тушится, картошка здесь готова, все готово. Здесь, походу, замариновал ляжки. Соль, перец, растительное масло, вода. Немножко. И все. Вот мясо уже готово. Картошку. Добавляю на троечку. Картошка будет тушиться до готовности. Добавлю еще пару листиков лаврушки. И в конце добавлю зелень. Так, а что еще? У меня здесь перец остался. Я сейчас сделаю, так как я готовлю, у меня фантазии приходят само собой. Тут 4 перца у меня осталось. Здесь у меня в холодильнике есть сыр открытый. Старые помидоры.
приготовлю новое блюдо. Что я придумал? Мне понадобится сыр, яичко, помидоры, и панировка. Сейчас я, как будет готово мой картофель, я сделаю здесь новое блюдо с вот этими 4 перчиками. Будет бомбовски. Картофель, я думаю, тоже получится супер. Пожарю на сковородке перец, сыр, яички, помидорчики. Что-нибудь придумаю. Я положил 1 острый перец, лаврушку и 3 зубчика чеснока. Потом орехи буры. Даю свой вкус и сверху потом уберу. Так, насчет перчика, я думаю, сейчас отдам его кипятком, чтобы они на молоко сюда. Потом выкашу, чтобы они обсохли. И там 2 яичка. Добавлю туда сливочное масло. Начиню перчик, помидоры, сыра с яйцом и пожарю в сковородке на растительном масле. Я так придумал. Все фантазии приходят во время готовки. Не знаю, у кого как, у меня так. Сейчас чайник закипит. Отдам кипятком. Чтобы они смягчились. Перец уже мягкий.
хрустит. Еще свежий. Сейчас как сделаю, сниму, посмотрим, что получится. Я придумал что-то поинтереснее. Масло. Перец. Вовнутрь положил помидор и залил его яичком и сыром. Я сделал вот так. Положил сюда в картофлин. А ну сейчас, чтобы в картофлин не попало. Сделаю вот так его. Оно сейчас на пару. Яичко застынет, а потом я его вытащу и пожарю в этом сливочном масле. Дурные фантазии, как говорят, дурные мысли посещают умную голову. Так и у меня. Сейчас получится как фаршированный перец, только с яичком и сыром. Оно, в принципе, подходит к перцу. Будет сочным, вкусным, я так думаю. Сыр соленый, так что солить не надо было, ничего. Просто залил перец. Будем ожидать, что получится. Как-то так, по моим расчетам, перчик должен здесь под температурой полуприготовиться, и яички с сыром должны затвердеть там. Ну, при температуре они, конечно, растают, но я не хочу, чтобы попало туда от картофлина. Поэтому я их переворачиваю, чтобы сок от картошки не попал туда, в перец. Хочу, чтобы перец немножко подтушился. Потом я его вытащу. Оставлю, чтобы он остыл, а потом пожарю его в масле. И посмотрим, что получится. Экспериментирую. Думаю, будет вкусно. Помидор, сыр, сливки, сливочное масло. Должно получиться бомба. Так, перчик готов. Но выложить его так, чтобы не вылилось.
тарелку не пойдет. Не надо, чтобы выложу вот это, чтобы перчик был стоя. Как по готаке. Подожду, остынет сыр. С яичками они уже готовы. Это тоже у меня еще не готово. Картошка. Аромат обалденный. Картошка еще не сварилась. Пусть варится. На пятерке нормально тушится. Минут через 10-15 будет готово. Пока подождем. Перчик остынет. Сделаем блюдо, которое никто никогда не делал. Картофелин почти готов. Картошка еще 5 минут. Зеленью посыплю. Все готово. А насчет перчика придумал сделать вот так. То у меня курочка маринованная. Сверху положил перец. Запанировал его. Поставлю в духовку. Посмотрим, что получится. Походу здесь масло есть. Нами пахамим. Вверх-вниз. Ну и посмотрим, что получится. Картошка уже готова. Перец уже
дал свой вкус. Беру. Такой получился. Чеснок тоже надо было брать. Целоваться не с кем, пофиг, пусть чеснок там был, зелень, мне нравится, за свой вкус. Вот такие вот дела. Готовы. Не сильно густой и не сильно жидкий. Нормально. Завтра еще подогрею, жидкость уйдет и будет бомба. Приходите на Докимасти мой картофлин. Вот. Картофлин готов. Мясо во рту тает. Картошка тоже. Если так чуть прижать. Вкус обалденный. Здесь тоже перчик. Какая у меня фантазия. Сам себе удивляюсь. Аж 4 блюда приготовил. Вот такой шедевр получился. Тут у меня булочка с перчиком. Уже почти готово. Вроде бы. Посмотрю. Кровь, если не бежит, значит готово.